Сегодня мы с вами окунемся в атмосферу ресторана, где гости любят блюда из мяса, которые готовятся на гриле и имеют нежный вкус и аромат. Сердце этого заведения — веранда с видом на прекрасный Тюменский цветной бульвар, а это значит 100% у вас получится сделать отличные фотографии на фоне панорамного вида. Интерьер в теплых оттенках, текстура дерева в стиле лофт подчеркивает современность этого места. Ресторан «Костер» — замечательное место для отдыха.